Аф, аф. Мальчик, отойди, пожалуйста, от собачки. Нет, не отойду. Плохая собачка. Пожалуйста, не трогай мою собаку. Плохая собака, тупая собака. Женщина, ваш ребенок дразнит мою собаку. И чё? Пусть дразнит, он же ребенок, ему можно. Да, тупая псина. Ты что, хочешь, чтобы она тебя укусила? Укусила? Ты что, нам угрожаешь? Вы все собачники охреневшие. И собаки у вас все агрессивные. Все, я звоню в службу отлова, и твою агрессивную злую собаку заберут.